Всем привет! Сегодня мы решили вспомнить, кто такой Моргенштерн. А то что-то он совсем перестал творить, и мы его уже забыли, и уже пора бы его послушать, а он все где-то там за поворотом. Итак, Soda Love, совместно с Моргенштерном. Трек называется Pon. Я как Джордж Флойд, закинул плитку в сумку Том Форд. Я с ранних лет увлекся тропом, жопа трясется словно пом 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 пом. Не про одно, так про другое, да? Я ща вдыхаю этот пом пом, черные легкие как брукпон, блестяшки прыгают кон кон. Время, деньги — это хуплот. Дал ей Pop Smoke да уход. Дал ей в губы, а ты кукол. Если сучка не дает топ, она уходит, это уход. Я ща летаю, будто у меня есть маркер. Оставил слабое сердце черным, будто маркер. Внутри нас газы, будто мы из минералки. На сумках стало тире эти минералы. Фиралы, песня завид, ничего не найдут, если поймать. Ну, Моргенштерн влез. Девочка не знала, какой у меня большой. Такого не видала в своей жизни половой. Она думала, что в песнях я шучу про большой хер. Но когда штаны снимаю, они такие, бля, пиздец. Сука, пососи меня, потом расскажешь, дети. Господи. Да, я примеру с огромным хером. А ты лишь мальчик с маленьким членом. Ты, бля, чё написал целый куплет про пенис? Ну да, он прекрасен, а хули мне делать? Прекрасная. Вот мне, когда про это начинают читать, мне кажется, что там какие-то это большие проблемы с этим. Наоборот. Слава тебе, Господи, закончилось это дерьмо. Двойка. И вообще, вот давно не слушали Моргенштерна, и не надо. Всем пока.